Привет! И это новый день по выживанию в мире Майнкрафт. Сейчас мы поставим на паузу и переместимся в этот мир. Всем привет, с вами Ох, какой сегодня день? И у меня опять тупит. Ой. Сейчас утро. Надеюсь, зомби не стучатся на дверь. Кого, конечно, нет. О, гнилая плоть. Зато найду, что поесть. Ой. Никого нет. Да, загорели. Я бы запала. Ой. Ох. Как же хорошо. Очень. Утром безопаснее, но еще непонятно, какие еще монстры могут гулять. Вот мне это еще изображено. И вот. И еще поставьте лайк за видео. Ой, эй, подойди-ка сюда. Смотри, я что-то нашел такое слизкое. Я никогда такого не видел, конечно. Мы побывали в шахте и видели много чего. Пауков, всяких монстров. Но этого мы точно не видели. Где? Иди сюда. Ты что такой зеленый? Я сам не знаю. Но стой, еще темнеет. Нам нужно быстрее возвращаться. Хотя у нас есть еще время. Можешь подойти поближе? Ну и я думаю, завтра. Зомби маленький. Где? Вот он. Убей его. Я не хочу, чтобы это гулял возле нашего дома. Непонятно, какая нежить еще гуляет возле нас. Кстати, нет. Бежим. Надо. Пошли быстрее в дом. В дом. Ладно, ты там очисти, да? Проверь все. Ой, что это я слышу? Я слышу зомби. Нам нужно уходить. Бежим назад. Как пришли с горки, телефон из рук не выпускают. Быстрее, нам нужно уходить. В базу, быстрее. Фух. Ты как там? Дверь сломали. Дверь сломали. Беги быстрее. Да, дверь сломали. У тебя не на паузе. О, нет. О, нет. О, нет, все. Безопасно. Но минус только. У нас нет еды. У меня есть. 25 стейков. Отлично, у меня 2 яблока. Что ты ржешь? Ладно, по крайней мере, мы тут сможем немного Да, продержаться. а там дверь сломали, я прям слышу. Вот так. Да. Что же нам делать? Да. Мы тут не сможем. Я здесь положил меч. У меня есть меч. Отлично. У меня тоже есть. Нам нужно всех там убить. Да. Иначе они легко. Надо вызваться. Это что, вы меня бесите? На задней панели. Так, сейчас. Нельзя. Давай скажем. Извините, ребят, серьезно, мы сейчас снимаем, да, сериал снимаем, там сзади нас и вправду идет звук, ну ладно, продолжаем. Ой, тупит у меня что-то голова немного. Смотреть надо. Очень сильно тупит голова. Так, блин, дверь дурацкая. Зомби ходят. Серьезно? Они опасны тут. Мне это небезопасно, Я возьму как еду. ручеечек. Не стучи, а нет. Где они? Готов? Да. Я думаю, надо открывать дверь. Иначе не просто... Ну, здравствуй, мистер зомби. Рад с тобой повидаться. Что ты не... Зомби за тобой побежал. Повторяю. Эй, ты, дебил. Я Дурак. закрылся. На. Я убил этого зомби. Заходи к нам. Нет, тут безопасно. Я пойду проверить 2-й этаж. Может, они зашли все-таки. Может, кто-то открыл дверь. Не знаю. Все чисто у меня. У меня тоже. О, нет. Там... Что, на шахту нашел?
Где? Внизу. Я думаю, мы не сможем долго продержаться в этом доме. Не вот. Не вылетел. Вот. Как я хорошо пою. Tanto verde forte, убивает омикрон.